Hello students and welcome to our English lesson. Our today's topic is a surprise for mother. Сегодняшнего урока сюрприз для мамы. So here we go. Let's consider some objectives of the lesson. So today we are going to revise the activities one can practice in spring. Сегодня мы с вами повторим слова, связанные с той деятельностью, которую вы можете выполнять во время теплого периода весной. We are going to learn new words. Мы выучим новые слова. Then we will consider the quantifiers many, much, little, few. Проанализируем количественные слова many, much, little, few. Then we will read and translate a dialogue. We'll fulfill some grammar exercises. Выполним пару грамматических интерактивных заданий. And finally, we will learn how to make pancakes. И в конце мы с вами узнаем, как приготовить блины. Let's begin. So, I propose you to revise some activities we can do in spring. Предлагаю вспомнить слова, связанные с деятельностью, которую можно выполнять весной. So, look, listen and repeat. Play hopscotch. Play hopscotch. Play blind man's buff. Play blind man's buff. Play hide and seek. Play hide and seek. Play tag. Play tag. And now let's fulfill a digital exercise. А теперь давайте выполним цифровое упражнение. So now you may pause the video and do this exercise on your own. Сейчас, конечно же, вы можете нажать на паузу и выполнить это упражнение самостоятельно, перейдя по ссылке, которая есть под видео. But still you can stay and watch just the way I do this exercise. Но вы также можете и оставаться перед экранами и смотреть, как это делаю я вместе с вами. So, let's begin. I press OK. The task is to divide the phrases into boring and interesting activities for sunny day. Значит, задача разделить слова, выражения на интересные занятия для солнечного дня и на скучные занятия для солнечного дня. So let's do it all together. Do homework. Делать домашнюю работу. So I think it should go here or there. Oh, it's quite boring. Это очень скучно для солнечного дня. Wash up. I also think that is boring for a sunny day. Play hopscotch. Oh, it's the right activity for a sunny day. Play football. Right, we may play football in a sunny day. Play blind man's buff. It goes also here. Tidy the room. I think it is quite boring to do in a sunny day. Play tennis. Just the activity good enough for a sunny day. Play tag also goes here. Learn poems, учить стихи. Oh, it's useful, but it's quite boring. Play hide and seek. Играть в прятки. Do sums. Решать задачки. I think it is useful, but boring for a sunny day. Let's check. Oh, we have everything done very well. Let's go on. So, please repeat this spring funny activities one more time with me. Play hopscotch. Play hopscotch. Okay. Next activity. Play blind man's buff. Play blind man's buff. Next activity. Play hide and seek. Играть в прятки. Play hide and seek. And the last one is play tag.
display tag. Let's go on. Here are some new words prepared for today's topic, a surprise for mom. So let's consider and repeat these words all together. Давайте все это повторим вместе. Pancakes. Pancakes. Да, те самые блины, которые мы будем изучать, рецепт их приготовления в конце этого урока. Pancakes. Flour. Flour. Да, видно, понятно, это мука. Flour. Звучит как цветок, но правописание другое. Flour. Next. Oil. Oil. Да, масло. Sugar. Sugar. I'm sure you know this word, это сахар. Я уверена, вы знали это. Sugar. Salt. Salt. Cupboard. Cupboard. Шкаф для кухни, да, где держатся все кухонные приборы и прочее. Let's consider some grammatical phenomena. So, you know the words many and few. Many apples, several, a lot of apples, много яблок, and here there are just few apples. А здесь всего лишь несколько, да? Many – много, few – мало. And another pair of words, и еще одна пара слов. Much – much oil. Vice little oil. Much oil – много масла. Little oil – мало масла. Немного масла. What's the difference between these four words? Какая разница между этими четырьмя словами? Значит, many – много, few – мало или несколько, мы употребляем для исчисляемых существительных. То есть мы можем яблоки сосчитать поштучно. Одно яблоко, два яблока. So, one apple, two apples, three apples, four, and so on. Much, little goes for uncountable nouns. А much и little – много, мало или немного – употребляется для неисчисляемых существительных. То есть мы не можем сказать одно масло, два масла. Мы обычно нуждаемся в какой-то емкости для того, чтобы уточнить, в каком количестве масла. Либо это литр, бутылка какая-то, да, либо это ложка. Но нам нужна какая-то емкость, в котором заполнится вот это самое масло. То есть понятие неисчисляемое. Мы можем сосчитать бутылки с маслом, но не само масло как таково. So, many, few, много-мало для исчисляемых существительных, и much, little, тоже много-мало для неисчисляемых существительных. And let's fulfill a digital exercise. Давайте выполним еще одно цифровое упражнение. So, you may pause the video and do this exercise on your own. Естественно, вы сейчас можете поставить на паузу и воспользоваться второй ссылкой, которая висит под видео. Но можете оставаться сейчас вместе со мной и выполнять это асинхронно, да, со мной постепенно. So, let's do it like this. Раздели еду на much и many. So, cheese. Я думаю, вы знаете, что такое cheese. Сыр. Это исчисляемое или неисчисляемое понятие? Да, мы можем сосчитать граммы, сыр в граммах, но никак поштучно, ну, так мы можем это сделать с апельсином. So, cheese goes here. Milk. Молоко. Опять же, это неисчисляемое понятие, мы можем сосчитать стакан с молоком, но не молоко как таковое. Water. Вода. То же самое, что и молоко. Да? Понятие uncountable. So we say much water. Pancakes. А вот блины мы можем сосчитать поштучно. 1, 2, 3 блинчика. Eggs. So the same things. We say many eggs. Вот сюда. Bread. Да, это хлеб. Bread. Сюда мы можем сосчитать буханку, батон хлеба, но не само понятие хлеб. Cups of coffee. Да, вот кружки с кофе – это исчисляемое понятие. Many cups of coffee. Cups of tea. То же самое. Кружечки с чаем. Мы можем их сосчитать.
А вот само juice понятие неисчисляемое. So it goes here. Next, glasses of water. Стаканы с водой. So we may count it. Мы можем это сосчитать. 1-2 стакана. Tomatoes. We also can count it. Мы также можем это сосчитать. Поэтому устраиваем это сюда. Salt. Как насчет соли? Да, это понятие неисчисляемое. Мы можем сосчитать щепотку, ложечки, граммы, пакеты. Bananas. Понятие исчисляемое, как и все остальные фрукты. Кофе. Вот кофе, в отличие от кружек с кофе, понятие неисчисляемое. Кружечки мы можем сосчитать, а само кофе нет. Apples. Right. Many apples. We say many apples. Sweets. Конфетки. Ну, конфетки мы можем сосчитать и поштучно. So it goes here. We say many sweets. Tea. Чай – понятие неисчисляемое. It's uncountable, we may say much tea or little tea. Sugar – это сахар, совершенно верно. И понятие неисчисляемое. Нужна для этого, для его счета, емкость. Carrots – морковка. Можем сосчитать поштучно. Meat – мясо. Мясо мы считаем в граммах, в килограммах. And that's all. Let's check. Давайте проверим. Okay. I have done everything well. Let's go on. And now it's the time to read our dialogue. You may open your books at page 48 and find exercise 3. But you may have a look at my slide. So let's read. And repeat after me. Hey, Mom! Hey, Mom will be home soon. Let's have a surprise for her. Great. What can we do? Let's make some pancakes. That's a good idea. I like pancakes. And Mom will be very pleased. What do we need? We need some flour, sugar, salt, eggs, milk, and oil. Do we have everything we need? Let's see. There is a lot of flour and sugar in the cupboard. But there is little milk and there are few eggs in the fridge. Okay, I'll buy some eggs and milk. Buy some ice cream too, please. Mom is very fond of it. You too. Okay. And now let's consider these words. Some pancakes. Значит, несколько блинов. Some flour, sugar, salt, eggs, milk and oil. Здесь и подразумевается слово some. И значение в данном случае немного. Немного муки, сахара, соли, яиц и так далее. A lot of flour and sugar. Вот слово a lot универсальное. Его можно применять как к исчисляемым, так и к неисчисляемым существительным. Some eggs and milk. Опять же, несколько яиц, немного молока. Так, мы переводим понятие some. Little milk. Milk у нас понятие неисчисляемое, поэтому, говоря немного молока, мы употребляем little. И few eggs, мало яиц, несколько яиц, но их на самом деле мало, недостаточно. Some ice cream, немного мороженое. Окей. И все это ребята решили сделать для чего? Right, для того, чтобы сделать маме сюрприз, порадовать маму. And now let's learn how to make pancakes. For this, you may open your books at page 49, exercise 6, or just follow this video. Давайте же узнаем, как можно приготовить блины. So, for this, you need... Для этого вам нужно 200 grams of flour, 200 грамм муки, 2 cups of milk, 2 кружки молока, 2 eggs, 2 яйца,
a teaspoon of sugar, чайная ложка сахара, 2 spoons of oil, 2 ложки oil, масла, and a pinch of salt, и щепотка соли. So let's see how to make these pancakes and to consider the main steps. Давайте проанализируем главные шаги приготовления блинов. So the first step, you should break the eggs and drop them into the bowl. Вы должны разбить яйца, break the eggs, и погрузить их в миску. Next, you should beat the eggs and add the sugar. Beat again. Вы должны взбить яйца, добавить сахара и еще раз beat. Взбить. Next, the third step, третий шаг. You should add the milk, the flour, the oil and some salt. Ко всему этому в миску добавляем milk, молоко, flour, ну, еще муки, oil, немного масла and some salt. И соль по вкусу. The fourth step, четвертый шаг. Mix everything. Все нужно помешать. Mix. And the fifth step, fry the pancakes on both sides. Fry the pancakes on both sides. Пожарьте, fry, блины с обеих сторон. Both sides. And only after that you may serve the pancakes with jam or ice cream. Подавать можете с джемом или с ice cream мороженым. And now consider please your homework for the next lesson. Посмотрите на ваше домашнее задание. So you are supposed to perform exercises 5, 6 and 7 from page 49. На странице 49 вашего учебника вы найдете упражнения 5, 6 и 7. Это грамматические задания на применение количественных слов a lot of, да, которые я сказала универсально для всех существительных, исчисляемые или неисчисляемые, вне зависимости от этого. Many – много для исчисляемого, да, much – для неисчисляемого. И little few – слова-синонимы, переводим немного, мало. Little – значит для неисчисляемых существительных, таких как молоко или мука. И few – для исчисляемого понятия, разновидность фруктов, конфеты и так далее. Упражнение 6. Употребляем how many и how much – сколько. Переводим и то, и другое – сколько. Единственное, что how many мы применяем к понятию исчисляемому, например, oranges, да, апельсины. Сколько апельсин? How many oranges? И how much? Тоже переводим сколько, но уже используем это к существительным неисчисляемым, например, как jam. How much jam? Сколько джема? Ну вот здесь у вас oil, вы используете how many или how much? Совершенно верно, вы используете how much oil, oil – неисчисляемое понятие. Номер 7, нужно применить few или little, то есть и то, и другое переводим мало, немного, чуть-чуть, но смотрим на существительное. Если оно исчисляемое, например, cherries, да, вишни, тогда мы используем few. Если понятие неисчисляемое, как хлеб или чай или сок, тогда вы употребляете little. Я думаю, что все было понятно. If you have any question, you may write them on the commentaries under the video or just phone me directly. Thank you for your attention. Have a nice day and goodbye.